я еще раз снимаю при своих лошадей. Я не знаю, какой там. Это... Мне кажется, как будто бы он двухсотый. И... Одну секундочку. Ну вот. Вот это полька. Но у меня самая... Самая первая моя лошадь. У нее одно золото, одно серебро, две бронзы. Также у нее лучше вот всего выездка получается. Нет, Запуталась Раиса у нее лучше всего, вот. Видите, тщательно посмотрите на нее, нет, на Алана, да, на Алана тщательно. Сейчас посмотрите, вот он. Присмотритесь каждую точечку, вы смотрите. Ну вот. Алан б... лучше всего скорости. Он ничего не выиграл. И теперь посмотрите на их дочь. Нет, на дочь фауну. Вот, видите? Она абсолютно разная. Вы знаете почему? Сейчас я скажу. Что у фауны папа не Алан, а другой. Ну вот, и вы знаете, что получилось? Вот он полностью орловский рисак. Сейчас я вам это докажу. Стопроцентный орловский рисак. Мы... Ну вот, а дальше. Вот фауна. И я вам... Что у нее лучше всего получается? Сейчас мы откроем тренировки. А, ей еще даже двух лет нет. А, я забыла. Нет, ну, честно, не знала. Поэтому у нее соревнований даже нету, как нужно. Три года, я всего один год шесть месяцев. Вот, аргентинский крил. Вот, сейчас я вам это докажу, что я не, не покупала. Вот, мать полька, и вот ее отец. Вот, видишь, она наполовину аргентинский крил, а наполовину русский рисак. Который у нас самый маленький. Я он мне просто очень что-то хотелось на букву В. Ну и вот, и мне что-то ничего не приходило в голову, и я его назвала Вольт. Вольт у нас очень маленький, еще он молоко, он пьет еще. Ему всего лишь несколько часов, так что он полностью Орловский Рысак. Сейчас доказательства. Э, где мышка? Вот 100% Орловский Рысак. Происхождение отец Алан, мать Полька. И раньше его звали как-то вот так вот, потому что я это вела на планшете. Э, процент не захватил да, его раньше звали вот так вот. Постоянно как-то очень. Когда здесь написано Воль только что проснулся, они все выйдут, потому что Воль только что родился. Ах, вы и по голове вам надо. Дальше переходим к моей дорогой страничке. Так, теперь приступим к моим дорогим лошадкам. Это я уже с другого аккаунта. Первая она Лолита, то есть она не через О, не Лолита. А она Лолита, потому что... <свы> потому что я не хочу, чтобы ее звали как девочку. Я хочу, чтобы как-то Лолита даже мне не очень... У лолит всего больше хорошо, хорошо получается рис. Сразу вот видно, что она у меня нету, не проходила опросы. Она такая у меня красоточка информация мне просто очень что-то интересно стало да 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 ну ладно дальше на чистокровную испанскую это отец лолиты но тоже ничего нету Мы даже не выбор язык вот, у него даже не выбрано, какой стиль, конечно же, классический, потому что выстроен говно, парень, Дальше, как раз вот мой любимый образ. Если вы заметите, что он весь переливается, что пришла удивить его. Вот, волна у меня уже от потому что... Тренировки у нее все заполнены. У меня, по-моему, нету трофеев или есть, но их мало, по-моему. Одно только золото по выездке. Немного? Тогда что? У него всего? Получается выездка. Поэтому... Но я отправлю на выездку. Сейчас выберем ей уровень сложности полегче. Понятно, только вот это вот одна есть в наших прудах. Вот я, конечно, выбираю его. Все, она участвует. Переходим на мой следующий аккаунт. Итак, на чем мы с, с вот этой все-таки лошадочки? Ну, вот, она у нас... Одно золото только заняло, я даже переименовать не успела, что у него лучше всего получается, сейчас срочно-быстро посмотрим. У него лучше всего, конечно, скорость и выездка, как у всех, и у нее, конечно же, есть эта подарочная лошадь еще. Это тоже такая же, у него лучше всего рысь получается. Он ничего не выигрывал. Ну вот. отправим мы его сейчас на рысь. А где мышь? поучаствовали. Ну, 14 еще дадим ему быстренько так. Быстренько угу. Я нашла одну очко роста. Но он опять ничего не занял. Ах, ты гад, порвать тебя будем. Эх, а ее мы отправим на выездку да мама. и я сам еще что-то еще самый маленький просто уровень сложности ладно пусть будет 71 Эй, сейчас если я здесь справлю на кнопочку на щупа Мы ее вырастим. Мы ее вырастем Ой, все. Пока забыла, подождите. А, люди, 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 дайте ей поесть. Рва, пожалуйста, Подтвердить. Фух. Она беременна. О 50 кю кобыла бы и масти Однако было бы Красная легенда. Ну, пусть она пока попьт. Пожрет, пожрет, И пусть она пожарит свои 12 кобыл. Мы вырастем. Эм, подождите. Завтра я наряди. его И мы наконец-то увидим, поэтому мы все делаем в большой спешке. Вот yeah. Вызвать ветеринара. Да-да-да-да-да, конечно же, хочу. <свят> имя. Э, как ее назвать? Э, о! Так, сейчас. А вы смотрите. Э, Ой, стойте, стойте. Подождите, подождите, люди. Иди. Иди. Да, не китай какой-то. Давайте. и у Да ну, что китай какой-то. Допустим. Г6. Да сейчас. О, шесть. Простите. Э, Б не знаю, как лошадь назвать. А. -а, -а. Давайте допустим. Ой, тихо, тихо, тихо. Там был вариант. Ну -ну -ну. Кику. А давай себе реально кику назовем. Теперь у нас есть кико, кика, кико, кику, кико, кику. быстрее бы ей два месяца. Кику, два месяца. Надо это снять. Ха! Кику два месяца. А, и быстрее бы шесть месяцев. Мы ее быстро запишем. А, еще месяц. Еще месяца. Ну, я уже знаю, куда я хочу записать. Ну, -ну. А давай-ка мы вот это вот запишем. Здесь еще поесть и дадут. Хотя бы. А, быстрее. Вообще, она пьет. пять шесть быстрее бы, бы ей один год а шесть месяцев что будем навести до одного года сколько сейчас десять месяцев так все ей один год Ладно, я буду вас мучить, покажу, какая она большая. Я ее на один год.